для Дугласа это то есть минимум надо до конца года еще играть. То есть Тешери тоже надо играть. То есть, как бы, я не считаю, что сегодня время для них уходить. Будут нормальные предложения, и клубы готовы купить, но окей. То есть мы же как бы, как говорится, знаете, рынок давит, и мы от этого не уйдем. Как бы. Поэтому э, мы готовы воспринимать. Но мы не готовы воспринимать ситуацию, когда у нас ни одного официального предложения, зато все говорят о том, что мы, то есть они уходят, там куча предложений и так далее и тому подобное. Но ну, этого ж нет. Когда они уехали тогда, вот не полетели во Львов на Суперкубок, то есть э, они же привернулись в Бразилию все. И потом все стояли со своими юристами. Они же, вы же думаете, так все просто. Они тысячу раз все перепроверили. И вернулись они только благодаря тому, что они, они поняли, что шансов никаких вообще нет. Просто их нет. Мы будем вести себя су сугубо контрактным образом. То есть, если они не приезжают на игру, такой штраф. Если они опоздали, такой. Хочет кто-то купить там 50 миллионов евро, пожалуйста, покупайте. Все, нашу позицию мы выложили, все на этом. А теперь мы ждем реакции футболистов и реакции рынка. У них состоялся разговор с тренером, и с капитаном. То есть, ну, по крайней мере, реакция на данный момент, то есть, мне сказали, вопросов нет. То есть, мы понимаем, будем тренироваться, то есть, играть до момента, когда там вы получите какое-то официальное предложение. Если мы сегодня поддержим, ну, будем идти на поводу этого вот давления, мы будем культивировать вот такое вот поведение для всех. И мы в итоге развалим весь коллектив. То есть там же, э, что не футболисты, у всех своя история, и всех Реал Мадрид хочет, понимаете? По Шавьеру, то есть, ну, у нас там достаточно большая конкуренция. То есть, если кто-то, например, там уйдет или кого-то мы продадим, тогда может быть там, ну, а так, как бы, я не знаю, где он будет, на какой позиции играть. По Кобину это правда, то есть, мы вчера подписали аренный договор на один сезон, поэтому ему надо играть. Он уже не играл бубозные сколько, то есть потенциал у него есть, и он должен ну, его реализовывать. Мне понравилась их, их позиция Шиндера, Гречишкина, потому что в самом деле у нас зарплаты были больше. Но я уважаю таких футболистов, я уважаю их решения, потому что они понимают, что им надо играть. Цифры это не есть последние в этой жизни. Они приняли решение пойти на понижение и сказали, мы пойдем. Главное, чтобы у нас была практика. Ну, это достойно уважения. Особенно по Шиндру, он, он там опустился по зарплате очень-очень серьезно. Вот я считаю, сегодня Ордес, который у нас, у него потенциал на порядок больше, чем у Хачериди. Хорошо, что Динамо отказала нам в от приобретении у нас сегодня есть Ордес, который, я вас уверяю, это, это будет будущая, будущая национальная сборная. Он будет играть в следующие чемпионаты Европы, мира, дай бог, чтобы Украина проходила, он будет во все в основе играть, вот увидите. Мы столкнулись с проблемой адаптационного вот этого периода, понимаете? То есть, как бы никак у него не, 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 получается, знаете, как говорится, зацепиться. Вот. А у нас сейчас Луис Адриана и Гладкий, то есть она играет один вообще. Поэтому мы просто приняли решение, то есть отдать его в аренду, пусть он адаптацию до пройдет, а потом уже будем принимать решение. Потому что у нас с одной стороны там у нас у Луиса Адриана осталось полтора года контракта. Вот. И в итоге мы должны будем там, через сезон полтора принять решение, то есть, там, или возвращать Факунду, или что-то делать с Луиса Дыриана. Поэтому ну, я думаю, там в ближайшие там, полгода уже примем решение. У него контракт на, на сезон, ну, до конца сезона. Он позицию свою сразу четко выразил, что он как бы клуб в данной ситуации сложно не покинет. После 10 лет работы, но ну, я, не, я не верю, что он может нас бросить и пойти куда-то в другой клуб, потому что он настолько он уже прикипел к нам, и мы к нему, поэтому. Ну мне, мне, ну мне такое впечатление, что он, он здесь закончен. То его тут все устраивает, понимаете? Нас тоже устраивает. Поэтому я не вижу причину вот этих телодвижений. Да, предложения поступают, это нормально, то есть как, как и на футболиста поступают. Но э -э Ні разу за все время, сколько там эти предложения обсуждались, ми там беседовали, Ні разу за все время он не сказал, типа що я, наверное, пойду. Ви на тренировке поїдете, посмотрите, як он это. Он любого молодого загонит за вообще. Но вы Ви должны оцінювати не по тому количеству, сколько йому літа. Ви должны оценити, як він себя веде, Как бы, то есть... нам вдалося зустрітися з генеральним директором Шахтаря, який відповів на всі трансферні питання навколо чемпіонів України. Давайте послухаємо, що він говорив. Для Дугласа это то есть, минимум надо до конца года еще играть. То есть Тешери тоже надо играть. То есть, как бы, я не,